привет, канал Каринки ТВ. Сегодня мы купили в фикс-прайсе вот такой самолет. Да, красный. Да, он такой на картинке, что он со световыми эффектами, со звуковыми, уже с батарейками. Мы будем распаковывать, Убери да? эту голову у свинозомби. Ну сейчас что делаем? Мы сейчас распаковываем самолет с тобой, а не свинозомби. Это Тёма подарил нам двоюродный братик, да? Свинозомби из Майнкрафта. Да. Скажи, какой он. Да, ее черный глаз. Мы распаковываем, его надо собрать. Да, надо ее собрать прикольной. Подожди, наклейки или просто так? И на ее наклейки. Ну, давай еще Так, подожди, вот подожди. Мы сейчас на пол упадем. прикольная. Так, не, наверное, пазики не вставляются. Так, давай это крылышки наши. Да, у него крылья будет. Крылышки вставляем. Да, когда он будет летать. Сюда. Давай. Эх. Не можно поставить? Вот, все поставила. А давай я. Нет, там, наверное, тяжело вставляется. Так, второе. Ох. Все. Руки. Вот. Оставить кулик. Подожди, а что это такое? Это вентиляторы. А, это этим... Ой, забыл, как они с головы вылетело. Как они ставят? Вот так вот так. Да, вот так. Он будет... Так, это, подожди, это такой мотор, когда он Как летает. самолет устроен у нас. Вот так он должен. Надо было сначала поставить. А я забуду управление. Мама любит же А я забуду управление. проблемы делать. Я забуду управление. Не ищут легких путей, мамочка. Ищут. Эх, сложные пути. Ой. Так, а где еще? Давай, я думаю, нам не хватило. Вот. Сейчас еще вставляем. Раз, и последний давай. Такие мы вставляем эти штучки. Это мама в фикс-прайсе пробовала лаки. Вот так мы. Пока на дорогие игрушки мы не заработали. Покупаем фикс-прайс. Не, ну папа нам, конечно, покупает. Ой, что этих. Подожди, где еще одно? Нам папа, конечно, покупает дорогие какие-то лего, это. Ну, как бы. А вот и мама не может позволить себе. Так, на каждый день мы только в фикс-прайсе покупаем игрушки. Что я могу порадовать. Вот, смотри, Карим. Да, А вот здесь такая штучка. Ее надо вытащить. да. Вот, подожди, а теперь это нажимается. Вот. О, выбегает весь. Да. Ну, где Нравится? кнопочка? Где кнопочка? Найди кнопочку. Где вы? Вот она. А, Посмотри, черная, вон черная. Нет, пальчик вон там держишь. Вот. Вообще, я не ожидала. Я думала, вообще самолет просто соберется и будет обычный самолет за 99 рублей. А только потом прочитала, что он, оказывается, еще со звуковыми, световыми эффектами. За 99 рублей. Так это вообще, кстати, шикардос для такой игрушки. И не жалко, если сломается, как бы. И в то же время, как бы, впечатления такие. Карим, иди сюда! Ты куда пошел? Мы же видео здесь не на полу снимаем. Вот. ну где вы опять? Ну, как бы, опять забыл эту кнопочку? Да. Карим, ты что? Где вы? Вот. Да вот она! На пузике. Полетела сюда в видеокамеру. Вау! Ладно, скажи всем пока. Да, самолет полетел в окно. Полетел в окно. Нажимай кнопочку еще раз сам. Давай, полетел. Все, отпускаем. Всем пока. Будем играть в игрушку, да? Удачная у нас сегодня покупка.